Всем привет! Честно говоря, никогда не снимала никаких обзоров, но подумала, что если бы я где-то видела подобный обзор, наверное, это было бы для меня полезно. Поэтому сейчас я вам расскажу про наш камин, угловой камин. Вот его название, это печь-камин Этна. Выглядит он вот таким вот образом. Ну и начну с того, что он у нас установлен на месте бывшей печки, то есть изначально в этом доме, ну как вы видите вот тут, здесь стояла печь. Печь стояла, потом ее разобрали, сделали из нее неудачный камин, и пришлось этот камин демонтировать. Ну и возник вопрос, что же на месте этого камина будет. Решили поставить все-таки декоративный камин, и сейчас этот камин у нас выполняет на данный момент основную отопительную функцию, хотя брали мы его как декоративный. Сразу хочу сказать, что вот все эти красные кирпичи вокруг него, сначала мы их выложили с надеждой того, что это будет, ну, как декоративная отделка, а в итоге они стали приносить пользу-то гораздо больше, чем просто декорация. И эти камни, ну, то есть эти кирпичи, теперь они нагреваются от камина и держат тепло. То есть помимо того, что это выглядит достаточно симпатично, это еще и практично. Ну и теперь про сам камин расскажу. Размер камина, я думаю, нетрудно найти в его эксплуатации, поэтому я тут долго не буду говорить. Что касается про размер дров, здесь есть нюанс. Дрова достаточно короткие. Вот стандартные дрова, которые обычно привозят, это где-то 35-40. А вот дрова для камина, то есть сами дрова, они около 20 сантиметров всего лишь, но 20-25 может быть. Вот, то есть размер топки очень маленький. Размер топки очень маленький, но этого хватает для того, чтобы хорошо греть. Сам камин у нас обогревает сейчас 3 комнаты. Общая площадь этих комнат порядка 50 с лишним квадратов. Его тепла хватает. Греет он очень хорошо. В этом плане он нас очень спасает зимой. Пользуемся мы им полгода. И за эти полгода вот какие есть наблюдения. Ну, то есть, если бы мы сейчас выбирали этот камин, то, наверное, ну, мы бы конкретно эту модель мы бы не взяли. Во-первых, но теперь о проблемах. Во-первых, у него очень такая плохая краска. Вот, не знаю, видно или нет. Она очень легко стирается. Вот здесь вот мы на крышку слегка капнули чем-то, я уже не помню чем. Пытались оттереть обычным жироудалителем, и в итоге у нас стерлась краска. Вот. Если мы посмотрим на лицевую часть, вот все вот эти вот белые разводы, может видно, вот это вот белая часть, ну светлая, и вот эти вот все моменты, это как раз из-за того, что при использовании обычного очистителя, жироудалителя, стирается краска. Краска стирается. Это вот первый момент. Что касается чистки стекла, у любого камина, наверное, ну вот у нашего камина мы стекло чистим обычным жироудалителем, любым дешевым жироудалителем, ну, которым плиты чистят. Вообще на ура все это чистится, так что проблем с этим нет. Есть так называемая система самоочистки, но она заключается лишь в том, что если стекло это закоптилось, загрязнилось, мы открываем на полную подачу воздуха, шибер тоже открываем, и когда там повышается температура, усиливается тяга, выгорает весь нагар на стекле, он выгорает, и стекло становится почти чистым. Вот, наверное, так называется система очистки стекла. Так, второй нюанс. Здесь в дверце, то есть сама дверца,
Она идет слитная с, ну как это называется, с поддувалом, что ли. Вот здесь вот у нас зольник. И поддувало идет вместе с дверцей. Оно регулируется тем, что закручивается. И вот эта металлическая пластинка, она туда уходит. Выкручивается, и металлическая пластинка подтягивается и заглушает вот эти отверстия подачи воздуха. Но несмотря на то, что максимально, вот если закрутить, то подача воздуха все равно не прекращается. То есть камин не перестает гореть. Да, тяга чуть-чуть поменьше. Ну, в общем, не глушит абсолютно эта закрывашка, воздух она не перекрывает насовсем. Это вот второй нюанс. Плюс еще здесь, ну, я, наверное, считаю, что это недоработка, когда мы, ну, либо выкручиваем, либо закручиваем вот эти вот ножки, вот эти, их закусывает, ну, то есть она как-то так перекашивается маленечко и ее подклинивает. Это не критично, но тем не менее вот такой вот нюанс. Следующий нюанс. Мы видели, что сейчас есть камины, где вот эта чугунная дверца, она закрывается в рамку. То есть здесь не лист железа, а ну, продолжение как бы вот этой дверцы, рамка чугунная. И вот сейчас мы бы взяли именно с чугунной рамкой. У нас сейчас дверца просто закрывается плотно к железу. И какой нюанс? Когда у нас камин долго работает, металл деформируется, и даже если дверца у нас плотно прижатая, вот здесь появляются щели. То есть здесь есть щель. Этот металл ведет, чугунная сама створка, она остается неизменной. Ну и получается щели. Я думаю, что если бы вы обратите внимание при покупке, если вдруг возникнет такой вопрос, то бывают рамки. То есть дверца идет с рамкой, рамка крепится, рамка чугунная, она крепится к металлу. Наверное, в таком случае это решает вот эту проблему. Это вот проблема еще раз. Еще одна. Дальше хотела бы сказать про тепло. Вот здесь есть прорези, здесь есть определенная конвекция. Вот сюда подается, ну, самоточно воздух и дует вот отсюда вот сверху. Я считаю, что не совсем тоже удачное расположение вот именно поддающих вот этих вот отверстий. Я бы, ну, мы рекомендацию уже свою писали на завод. Вот здесь стенка плотная, то есть стенка стоит на полу. Здесь никаких отверстий нет. Но проблема-то в том, что от стекла очень большой жар идет вот в эту область. И получается, что горячий воздух, он плохо затягивается. А вот если бы с этой стороны, здесь холодно. То есть здесь стена почти не прогревается, жара особого нет. Ну, только в верхней части. И если бы здесь были отверстия, вот тут, вот с этой стенки, то тяга была бы лучше. Вот такой вот нюанс. Что касается температуры горения, ну, в рекомендации вот в этой книжечке сказано, что нельзя больше 6 часов непрерывного горения. В принципе, мы придерживаемся этого правила, потому что металл все-таки не такой толстый, как хотелось бы, его действительно начинает деформировать. Вот прям по этой крышке видно, она становится такой выпуклой. В принципе, вот. То есть, если будете выбирать камин угловой, ну вот, пожалуй, есть на что обратить внимание. То есть, как закрывается вот эта дверца, есть ли чугунная рамка, которой эта дверца будет прикрываться.
Ну, качество краски вы вряд ли, конечно, проверите. А так вообще камин очень хороший. Он нас очень выручает. Тепла от него очень много. Не скажу, что он хорошо держит тепло, ну, потому что тонкое все-таки железо. Но в целом он неплохой, за исключением вот таких вот нюансов. Оборудован он следующим образом. Тут есть одиночная труба, шибер. Дальше у нас идет сэндвич. Сэндвич у нас идет с внутренним диаметром 12, с внешним 20. Вот такой вот у нас сэндвич. В принципе, этого достаточно. Ну, в общем-то, и вот, и все. Сейчас я попробую его поджечь. Вот, мне удалось его разжечь. Ну и что касается дыма, есть вопрос, наверное, дымит ли он, несмотря на все вот эти вот искажения металлов. Нет, на самом деле, если тяга хорошая, а у нас тяга хорошая, никакого дыма при закрытой дверце нет. Чтобы было меньше дыма, перед тем, как открыть дверцу, мы на полную открываем шибер, чтобы был свободный проход. Ну, то есть, вот так вот закрыто, так вот открыто. Открываем поддувало. Там создается тяга. Чуть-чуть приоткрываем дверцу, чтобы тяга усилилась. Вот так вот буквально. Дым уходит весь в трубу. И тогда можно спокойно открывать, и дыма в помещение почти не поступает. Вот такой вот камин. Всем спасибо за просмотр. Пока-пока.